Современное оборудование, новейшие методы реабилитации и даже иппотерапия. Новый детский республиканский центр на 250 мест откроется в Якутске уже в следующем году. Необходимость его строительства назрела давно. Центры, расположенные в Нюрбе и Нерюнгри, с трудом справляются с потоком пациентов. У нас в Нерюнгри 2 центра, и в Нюрбе там, и в общей сложности где-то на 150 мест всего будет, а у нас 6 тысяч детей-инвалидов. Строительная площадка стала первым пунктом в программе визита министра труда и соцразвития России Максима Топилина. По его словам, Якутия является одним из положительных примеров социальной адаптации детей-инвалидов. Особенно популярным стал техникум-интернат, где обучают сразу по 10 рабочим профессиям. В нашем только учебном, профессиональном и социальном учреждении создали все условия для тех ребят, которые нуждаются в безбарьерной среде. Несмотря на сложную экономическую ситуацию, темп развития Якутии будет только наращиваться. При поддержке федерального министерства уже строится неврологический центр в Тамоте. Решается вопрос о создании такого же учреждения в Вилюйском районе. Опыт республики может стать очень ценным и для других регионов. Те методики, которые используются в Республике Якутия, могли быть апробированы и использованы в других регионах, поэтому опыт есть неплохой, его надо использовать. По словам министра, не менее важно вкладывать в реабилитацию не только медицинскую, но и образовательную составляющую. Так, в будущем реабилитационном центре будут созданы все необходимые условия для инклюзивного образования. Отдельным пунктом обсуждения стал вопрос о профессиональных заболеваниях. По словам министра, система их своевременного выявления и компенсации сегодня стала абсолютно несовершенной. К весне 2017 года в Госдуму будет внесен законопроект, направленный на кардинальные изменения в сложившейся ситуации. Анна Лебединская, Роберт Набиев, Вести, Якутск.